И у нас. Ой, да это ужас, да у нас все самое плохое, да у нас самая жуткая история, да это вообще не мы выиграли, в 90-е вспомните, это вообще не мы выиграли Великую Отечественную, и вообще она никакая не Великая Отечественная, а Вторая Мировая, и нам нужно только каяться, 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 каяться и бесконечно любить Америку. Мне было так обидно, а потом пришел Путин Владимир Владимирович. А потом пришел Путин Владимир Владимирович и так перестало быть. Потому что пришел нормальный человек с ценностями, а не только с интересами, как у них, с ценностями, в которые он верит и которые он отстаивает 25 лет. Це Маргаріта Симоньян вирішила вкотре пробити дно. Ну і вилізла із нікчемними заявами, які швидше схожі на вилизування кривавого очільника Російської Федерації, ну аніж на адекватні висловлювання. Але де адекватність, а де московити? Тож про це сьогодні у випуску У нас президент скромний. Но все-таки я хочу это отметить. Бо поки Симоньянша розповідала, значить, як важко і погано жилося їй, а отже й іншим громадянам Федерації до правління Путіна, ну, а жилося то, зі слів бридкої пропагандистки, ось так. От вони спрашують і в інтерв'ю, і в частних розмовах. Зараз то вже ми всі менше з ними гаразд спілкуємося, ну, все одно. А от все-таки, ну, можете пояснити, особливо англічани це удивляють, чому ви так підтримуєте Путіна, чому ви так підтримуєте Путіна? И я все время пытаюсь объяснить, каково было жить в России до Путина. Ведь мы же помним это. Я пытаюсь объяснять на пальцах. Не политологическими изысканиями, не сложными терминами, не в цифрах экономических, а просто вот каково было девушке, какой я была молодой девушкой на тот момент, когда пришел Владимир Владимирович к власти. Вот жилось. Когда ты год копил из своих подработок, потому что надо было учиться и надо было еще подрабатывать, я и английский преподавал, частные уроки давала, еще участь. И на толчке продавала какие-то кроссовки. А на соседнем ряду учительница из моей школы, спецшколы, тоже что-то продавала, зачем она ездила в Польшу челноком. Ну, потому что иначе было не выжить. Ни учительница, ни ученица. И вот ты из вот этих вот подработок копишь год, потому что у тебя прохудилась зимняя обувь, единственная твоя, чтобы к следующей зиме пойти в секонд-хенд, где продаются бесплатно отправленные к нам в качестве гуманитарной помощи чужие ношенные вещи и стоптанные ботинки. И ты копишь год, чтобы купить эту одну пару стоптанных ботинок, чтобы тебе зимой было в чем ходить. Но это же не придумано. Это же не в книжках прочитано, не в кино увидено. Да, я это помню. Мы так жили. Я помню этот чудовищный сепаратизм. Кавказ все помнят, да, потому что война была. Но ведь это же было... Да где только не было. Я не знаю, какие можно регионы назвать, где этого не было. Если это было в моем родном Краснодарском крае. Кубань. Краснодарский край. А потом пришел Путин Владимир Владимирович, и так перестало быть. Потому что пришел нормальный человек с ценностями, а не только с интересами, как у них. С ценностями, в которые он верит и которые он отстаивает 25 лет. Давайте ж теперь подивимся, как сейчас живут россияне, когда властной Федерации уже столько лет в Путин. І ось воно, благополуччя і велич Росії у всій красі. так от у нас. Мальниця. Віазерки знаходяться. Відорки не здесь стоять. Звісно, звідки про це знати Симон'янчі? Вона разом з іншими посіпаками Путіна заробляє вдосталь, щоб жити красиво, бо криваві рублі ж не пахнуть. І тепер Маргаріта, яка колись продавала кросівки, щоб купити собі нове взуття, може купувати кадилаки та обслуговувати їх за рахунок бюджетних коштів. Слухайте, а вона в курсі, що 90% федерації досі то так живуть, ну і взагалі не мають змоги купити собі другу пару взуття на сезон. Болеть концы с концами сводят, И живут у занедбаних нетрях, забутых и Путиным, и Богом. Ну тяжело, мы уже привыкли. Что нам печку не натопить, дров не принесли, что то воды. А газом что приведут, когда-нибудь? Ну газ здесь, во-первых, здесь дома такие, здесь мало ли, что тут может быть, вот. Я читал, человек вроде погиб И... при пожаре, нет? Вот здесь, да-да, в этом доме, да, было тоже. Она затопила, да, она был. старенькая, да. да. И прямо тут у печки у она сидела. Что-то у ней загорелось там на печке, И вот. Ничего, И чай... пошло по всему. И... И ничего не могли сделать, а она закрывши была. Вот так. Я... И никто не знал, что она сгорела, а потом уже узнали. То есть это что, спустя только несколько дней узнали, что она сгорела? Да. <laughs> so, tut Але й це, звісно, оточення Путіна теж не хвилює, як і пропагандистів. У них знаєте своя реальність, і вона не має нічого спільного з тією, з якою щодня стикаються мільйони громадян Федерації, доведені до тотального зубожіння. А тепер вишенька на торті. Знаєте, що в цей час розповідають росіянцям їхні депутати? Це просто дно. Бо вони заявляють, що жити для себе. на России и піклуватися про себе – це шкедливая концепция. Как вам? Пропаганда «ты живешь один раз, должен жить для себя и никому ты ничего не должен» ну конечно эта концепция совершенно не то, что неправильная, она э, вредная. У нас в свое время в стране был э, налог на бездетность. Так вот, если у нас таких людей 30 миллионов, я предлагаю кардинально как бы вот решить вопрос значит ввести налог на бездетственность порядка 20 процентов от заработной платы да да то если мы хотим решить этот вопрос если мы хотим идти по убывающим давайте ничего делать не будем а говорить что у нас все хорошо все разрешится и То до речі, це бізнесмен і екс-депутат Віктор Таранін. Його, як бачите, турбує демографічна криза на Росії, а не те, що громадяни Федерації ледь кінці з кінцями зводять. Тож, замість того, щоб дбати про народ і робити все, щоб благополуччя людей покращувалося і вони самі народжували дітей. Він запропонував запровадити податок на безлітність. Який тепер торкнеться 30 мільйонів чоловіків, які не бажають одружуватися? Вам ви жінати? Вам сколько літ? Чого ви не жиєтесь? От ви щас во плохнувай вот, правильно говорите, да. А что в России, правильно, а то, что в России живут, получили здесь образование, здесь лечение и прочее, они, значит, надо нам бриллианты, надо нам в Дубай, а потом-то пустоцвет получится. Нет семьи, и у вас ничего будущего-то нету. И фамилии ваши забудется, и род вас всех весь забудется. Бо на болотах молоді сім'ї мають, каже, зосередитися на народженні дітей, а не на гонитві за розкішу на кшталт діамантів та поїздок до Дубай. Правильно, треба плодити гарматне м'ясо. Ну а що тут погоджується, бо не жили росіяни нормально, і не треба починати. Краще хай плодять там собі злидні і не виїжджають з боліт. Не треба розносити заразу по світу. Ми Росія повністю. отыгрались на том неприятном исходе холодной войны, в результате которого был развален Советский Союз. Да, мы прошли большой путь, большие сложности, у нас были проблемы. Я твердо убежден, что после специальной военной операции, которая неминуемо закончится нашей победой, я думаю, ни у кого желания экспериментировать больше с Россией не будет. Бо, якщо послухати, що звучить у їхньому телевізорі, то невеликовно хворі і ті, хто виробляє телевізійний продукт, ну і звісно, ті, хто регулярно його споживає. Бо адекватні люди таку ахінею пороти не будуть. Трагедія людства до от, Второї світової війни, включаючи Вторую світову війну, это були трагедії розв'язані. Именно европейцами. Инстинкты правящего класса в Европе, они сейчас наглядно проявляются в том, что происходит на Украине. В той войне, которую Запад руками киевского режима и телами киевского режима, телами граждан Украины развязал против Российской Федерации. Если вспомнить о ядерном оружии да, и проявить однозначную совершенно так сказать, политическую волю, чтобы донести да, эту светлую мысль до европейцев, ситуация радикально меняется. Потому что многие вещи, на самом деле, полностью меняются, так сказать, да, если начинает учитываться возможность применения оружия массового поражения, ядерного оружия, они не должны думать, что этого не будет. Они не должны думать, что они могут остаться в стороне. Мне кажется, это вот стратегическая задача в отношении с Европой. Потому что в этом случае баланс, ну, однозначно не в их пользу. Даже вместе с США это было бы губительно для Европы, а без США это абсолютный стопроцентный крак. Что скажете? Вернее, напишите в комментариях. Ну, а я ж покажу далее, что не обошлось снова и без словесной диареи Міхєва. Бо водій студії йому рве дах через європейців, які підтримують Україну. Нагадаю, Київ вчора з неанонсованим візитом відвідала міністерка закордонних справ Німеччини Аналена Бербок. Ну і це вже дев'ята її поїздка в Україну в якості міністра закордонних справ з початку російського повномасштабного вторгнення. Також до української столиці прибув і глава МЗС Литви Вудріс. Звісно, рупори бункерного знову в люте. Если вспомнить ядерное ядерном да, и проявить однозначную совершенно, так сказать, политическую волю, чтобы донести до да, эту светлую мысль до европейцев, ситуация радикально меняется. Потому что многие вещи, на самом деле, полностью меняются, так сказать, да, если начинает учитываться возможность применения оружия массового поражения, ядерного оружия, они не должны думать, что этого не будет. Они не должны думать, что они могут остаться в стороне. Мне кажется, это вот стратегическая задача в отношении с Европой. Потому что в этом случае баланс, ну, однозначно не в их пользу. Даже вместе с США это было бы губительно для Европы, а без США это абсолютный стопроцентный крак. Есть, мне кажется, важно вовремя довести до их, так сказать, мозгов простую мысль, что они будут уничтожены. Не просто у них, так сказать, не будет там денег или там не хватит им энергоресурсов, могут быть какие-то проблемы, они будут уничтожены физически. Тогда на самом деле ситуация в значительной степени может поменяться, в том числе и в головах, потому что той идеологии, о которой, о которой можно было говорить во Второй мировой войну и, и так далее, вот в таком готовом виде, да, в таком виде готовой машины, ее сейчас нету. Они пытаются слепить, сформировать много-много внутренних проблем. Я, кстати, не думаю, что история может, как вот калька, повторяться да, из эпохи в эпоху. Но тем не менее, в конце концов, ядерное оружие а мы изобрели, так сказать, да мы все вместе, да, что называется, изобрели, и поставили на вооружение: зачем? для того, чтобы вот у подобных людей Сих так скільки брідовими ідеями там, возрождение рожденияцизму і проче проче не визникали б соблазни повоювати на большої війні з Росією. але не забув Міхев постукати з того самого дна і в іншій студії ну знаєте, любить він не те, що сидіти одразу на двох стільцях а взагалі скакати по всім кремлівським, щоб відпрацьовувати методичку Путіна, а, конечно, іли надо обідіти наші каким-то образом Трампа в необхідності зміни власті на Україні і не допустить можливості обратно. смычки Штатов и Европы по этому направлению, или выработать радикальное решение украинского вопроса. Вот, то есть, ну вот, к сожалению, я других вариантов не вижу. Вот, это первое. А второе, что касается Европы, Ев до Европы должно дойти, надо донести простую вещь, что в случае большой войны с Россией она будет проходить на территории Европы с применением ядерного оружия. От, і все. То есть, в, этой, в этой ситуации, ситуації, якщо американці как бы аут, что называется, якщо американці так сказать, не в этой, в этой, не в этой картине, картині, бы, да, то Європа проигріє однозначно. А я ж лише нагадаю: попри всі ось ці брехливі заяви в московських студіях, і щоб не відбувалося на міжнародній політичній арені, давайте, попри все, і далі підтримувати наші сили оборони. Бо Україна була, є і буде. І дзуська їм всім, а не Україна, та ми з вами нагадую, з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. А хто знову постукає з на розкажу у наступному випуску.